снегопада. Всем добрый день. В общем, решила я тут на выходных съездить, поснимать один отель. Проведу с вами практически сутки. Я забронировала новый на Петроградке. Знаете, чем интересно? Потому что там есть еще в продаже и апартаменты. И мы с вами посмотрим, как работает отель, что там вообще интересного покажу вам. Ну и я хотела немножко отдохнуть. Мы так долго что-то все болели. И я болела, и сын болел, и мы как-то так очень устали болеть. Я хочу немножечко отдохнуть. Вот, ну и поснимаю вам. Я сняла номер с ванной в комнате. Посмотрю тоже, как это интересно. Вот, с завтраком на Блохина. И я вам буду показывать, какие там есть еще стоимости. Может быть, вам будет интересно. И как раз вот посмотрим. В общем, цена брони, как вообще там с заселением, в каком режиме сейчас находится отель, я вам это все расскажу. Ну что, поедем. Так, я подъехала на Блохина. 6.3 отель называется. У меня план такой. Сейчас 3 часа дня. Я заселюсь, покажу вам номер и пойду прогуляюсь по крупной локации, чтобы показать, чем вообще здесь заниматься. Спущусь на Добролюбово. Новый ресторан открыли. Вот, покажу вам тоже. В общем, план такой. Открыли ресторан «Белый рябчик». Вот здесь, если я не ошибаюсь, то это от Пионера. И, наверное, первое, что нужно сделать, это пройтись по кругу и показать, что вообще получилось из-за реконструкции доходного дома. Получился интересный фасад. Вот сейчас уже классно его подснять, потому что он с подсветкой. Вечером, мне кажется, будет еще красивее. Вот с этой стороны вот мы стоим, вот торец этого дома. У нас две стороны. Вот эта сторона отельная, то есть здесь у нас ресепшн, где круч, вот это ресторан, ну маленькое такое кафе с ресепшеном. Дальше идет ресторан, все это. Вот это все отель. И вторая часть доходного дома, вот здесь тоже будет вход в этот же ресторан, я так понимаю, здесь бар такой будет симпатичный. Вот тут классные квартиры в этом торце, сейчас покажу, с угла, чтобы было красиво видно. Вот тут, кстати, есть еще квартира вот на последнем этаже, вот с этим вот окошком, кружочком. Она, по-моему, двухэтажная. Где-то, вон, я смотрю, уже декор стоит. Но вот эту часть сдали раньше. И тут уже ремонт частично даже завершились. И скоро здесь будут продаваться квартиры с отделкой. Если в итоге вы захотите приобретать, я, конечно, вот эту часть все-таки сейчас рекомендую. Там вот есть квартира с видом на Петроградку и с видом на строительство судебного квартала. Там у нас Добролюбово, вот туда я как раз спущусь. Там у нас сейчас пооткрывались классные магазины. Ну, выглядит он вот так вот со стороны. Я даже смотрю в камеру, и мне как будто бы прям нравится. Вот здесь открылся еще цветочный, и будет еще один ресторан. И все парадные, которые в корпусе для жизни, потому что это прям, это не, вот эта часть, это не апартаменты, это все квартиры, это статус квартир, то парадные, вот они, вот там входы в парадные, они тоже очень красивые. Ну, все относительно, друзья, у меня были клиенты, кто думал, что будет наряднее все, честно сказать, они прям немножко подрастроились, не знаю, приехав, такие типа, что-то хотелось чего-то прям супер уникального, особенного. Не знаю, мне кажется, что получилось здорово, уютно. Маленькие, небольшие парадные. Сделали их, кстати, они двухсторонние. Двора, вот не знаю, смогу я вам показать двор или нет. Тут пожарный проезд, может быть, изнутри, из номера будет вид во двор. Там еще двор в процессе. Мне кажется, довольно уютно. И там вон какие-то свечи, что ли, горят. В общем-то, там вот вход во двор. Ну все, идем к ресепшену и будем заселяться, смотреть вид. Ресторан «Рябчик» еще не открылся, наверное, в процессе какого-то технического открытия.
Мне нравится вот эта стойка красивая. Как вам декор вообще новогодний? Банты модные. В общем, ресепшн вот у нас здесь. Мы заходим. Вот эта стойка была сделана. Здравствуйте. Я бронировала номер. А у вас есть сейчас номера с ванной вот в эту сторону? Да, 507 как раз у вас. Что у нас? 507 номер на 5-м. Логично. Лифты у нас Otis установлены. Ну, вроде не шумно. Ну и не сказать, что что-то такое премиальное. По-моему, получше лифты в жилой как раз части. Здесь, по-моему, несколько этажей, вот как я говорила, открыты в каком-то техническом режиме. 506, 508, 503, 505. Вот лестница. Здесь все вот это восстановлено, отреставрировано, колонная решетка. Сохранены вот эти все ступени. Какого класса, сколько звездности они предлагают. Так, ну что, мы заходим. Сначала разденусь, потом буду вам показывать всю отделку. Я в этих отделках уже была. Классно, что я уже столько пересмотрела. Душевая у нас и ванна отдельно. При входе вот такой душ. Быстро, наверное, покажу. Я взяла именно номер, где ванна в комнате. Есть еще варианты, где просто душ и где ванна в душевой именно. Ну что, у нас тут разные принадлежности. Ну, вроде вытяжка у нас работает. Ну, отделка, не сказать, что прям плохо, но все новое пока, поэтому пол как будто ламинат, но или кварцвинил, наверное, это не доска, что при покупке отделка, конечно, в подарок идет. Ладно, в подарок вы за нее платите, она идет с отделкой обязательно, потому что сдавать, естественно, доходные номера, когда вы сдаете, они не могут быть без отделки. Я читала, что есть номера без таких больших зеркал, а люди хотят именно с зеркалом. У нас есть еще халатик и тапочки. Ванну будем проверять. Я надеюсь, ничего дополнительно включать не надо. Все вроде и так работает. Так, двухспальневая кровать. Ну, такой стиль обещали изначально в Абисабе. Неплохо сделали. Что-то по изголовью, по подсветке. Вроде неплохо. Так, выключим. Ставим подсветку. Два стула, зона под ТВ, и тут типа рабочее. Вот такое креслице. И смотреть давайте на вид. Вид у нас на город, и мне он очень нравится. На Петроградку, не во двор я хотела, потому что есть варианты. Вот какие классные большие окна. Я хотела именно вот на эту сторону, потому что виды с мансардными окнами, конечно, тоже есть в них свое очарование, но не для одной ночи. Чтобы показать вам. Напитков чего-то никаких нет, кроме водички. Кофе. Кофе, интересно, есть? Да, кофе есть. Ну, такая приятная вот эта подставка. Жалко, нет никаких напитков в баре больше. Можно было бы поставить
шампанского, например. Что за дела вообще такие? Ничего нет, пусто. Ну все, я сейчас пойду покажу вам, что можно на Петроградке поделать в этой локации. И покажу вам здесь здешние места. Пока полюбуюсь просто этим видом. Красота. Что я успела сделать? Повалялась на кровати, включила телевизор. Хотела показать вам видео про отель. Не знаю, интересно или нет. В общем, меня встретил сразу. Здравствуйте, Татьяна Кашина Викторовна. Вот такое видео про отель. Ну, в целом все как на видео. Только цветов у меня нет. Ну, в общем, атмосферное. Видео сняли, маркетологи поработали. Я собираюсь на улицу, как раз стемнело, 5 час. Я хотела вам показать, как здесь, в этой локации, подсвечен город, как здесь вообще красиво, как быстро вообще до всего можно дойти, спуститься. Ну вот в целом такие планы. Потом я приду домой, в свой номер, естественно, в эту кровать. Хочу зайти, кстати, в стор Мироновый магазин. Что-нибудь, может быть, купить для ванны. В общем, планы такие. Обязательно протестить эту прекрасную ванну. На улице потемнело. Снег идет. Погода супер новогодняя. Выпал снежок. В общем, грех не идти мне и не гулять. Все, одеваюсь, иду. Вот, оцените, насколько это все близко. Вот сюда выходим мы сразу на Добролюбова. Вот здесь уже все улица Добролюбова, и туда мы, мост к Дворцовой. Как все у нас нарядно, как я и хотела вам перед Новым годом показать. Мне очень нравится Дворцовый мост. Насколько я смогу к нему подойти, вот сейчас и посмотрим. Ну, вечером пройти прогуляться, мне кажется, что, грех просто не сходить. Здесь красиво. Ну, что по вариантам поужинать? Пожалуйста, итальянское бистро. Не знаю, насколько там вкусно. Честно сказать, я там не была. Ну, Гринго, конечно, бар вот тут классный. Там Дуо, ресторанчик открыт, мясной. Не так давно открыли. Пожалуйста, Азия Спа. Здесь, когда уберут вот это все, будет, конечно, супер круто. Вот я сейчас прям представляю, как я просто иду гулять в парк сюда. Вот 100% сразу я бы пошла сюда. Вот прям вышел и хочется прогуляться, потому что туда идти далековато, но только там, где, наверное, пробка, можно было туда пойти. Судебный квартал достраивается. Я хочу в Self-Age сходить, он китайский здесь открылся. Ну и здесь выбор по ресторанам шикарный, просто даже ничего не скажешь. Нечего говорить, не будет у вас возражений, потому что выбор по ресторанам тут классный. Ну вот пойду сейчас к Дворцовой, потому что здесь у нас забор синий. Когда здесь не будет забора, будет вообще шикарно. Мне кажется, это место просто заиграет другими красками. Конечно, было бы круто, если бы судебного квартала вообще не было. И здесь был бы огромный классный парк с какими-нибудь тоже развлечениями, с катком, со всеми зимними классными историями. Ну, в общем, что имеем? Будет дворец танца Эйфмана. Тоже можно вечером сходить, пожалуйста, прогуляться на культурную программу. Вот, 5 минут, все. Я в центре просто
Пожалуйста, даже если вы хотите вызвать такси, ехать до Дворцовой 2 минуты. Здесь выйти посмотреть салют, новогоднюю ночь, да и в любую. Алые паруса, любой праздник, который у нас в Петербурге любят. Это колонны, когда зажигаются. Здесь очень красиво, здесь очень классный вид. Отсюда ходят летом, вот левее чуть-чуть от корабля. Водный транспорт итальянский какой-то. Очень уютный ресторанчик. Бьюти-бюро недавно, мне кажется, они здесь, может быть, я ошибаюсь, но, по-моему, здесь они недавно. Тоже хорошие. Здесь, кстати, Зеленский. И, наверное, я в него обратно зайду. И себе что-нибудь для ванны прикупила бы. Новый год нас порадовал снегом. Все переживали, да, что снега не будет. Пожалуйста, кто хотел снежка, холода. Бюро хорошее, салон. Ну, у нас просто подсвеченный город в снежную погоду смотрится, просто шикарно. Это не просто шикарно, это какая-то картинка с Пинтереста. Но здесь очень красиво. Да, мило, красивое. И вот еще один ходит кораблик. Ну как это по-петербургски, да? Мороз. Мы хотим кататься на корабликах. Вот что порадовало меня в этот прекрасный вечер, что нет ветра. Вот если хочется почувствовать себя, есть такое, если у вас желание, то Петербург дает сейчас такую возможность. Инфраструктура и то, как фасады отреставрировали за последнее время, ну, чем вам не Европа. Ну что, еще 10 минут ходьбы от Блохина, от проекта, от вот этой локации. И можно прогуляться до храма. Там очень красиво. Не знаю, работает он сейчас или нет. Посмотрим. Сегодня воскресенье. Это Зенгарден знаменитый от Ярда. Никак они его не достроят. Они же стали строить на Крестовском острове, продали его, потому что не хватает сил застройщика. Проект очень странный. Здесь апартаменты дорогие, по миллиону за квадратный метр. И в итоге вот в таком состоянии он стоит. Это его рекламировали разные звезды, и Собчак, по-моему, даже. Многие знаменитые люди Петербурга там якобы покупали апартаменты. Здесь юбилейный. Конечно, это прям вот центр центра именно Петроградки, исторической его такой части, с мостом, с видами, с Тучком Буяном. Не получилось вау-эффекта от него. Вот такая маленькая история. В общем-то, не о нем сегодня речь. Доходный дом. Я вам, кстати, не рассказала, что он 1904 года строительства. Было по распоряжению Бурцева. Это банкир, архитектор выступал Павел Мульханов. Довольно известный вообще российский был архитектор тех времен. У него много, и Радищева улица была спроектирована. Если я вот не ошибаюсь, порядка 80 домов в Петербурге спроектировано именно этим архитектором. Бурцев был банкиром, меценатом, участником фондовой биржи. В те времена были популярные доходные дома. Они строились именно для сдачи в аренду квартир. Если вот я не ошибаюсь, то это были даже братья. Вот этот дом, почему было две части? Потому что они принадлежали разным людям. И вот там, в той части, там выше один этаж достроен. Он был достроен в те времена по распоряжению, чтобы было еще больше квартир. И там, вот там, где квартиры именно,
Там несколько переходов, ходы перехода такие есть. Они были тоже, сделано все было не случайно, неспроста. Такая интересная лестничная там развязка. На каком-то этаже есть переход, очень такой симпатичный, как будто бы даже тайный. Вы представляете, больше века дом в таком месте, конечно, здесь история у него богатая. Это безусловно. Все, я пойду греться, что-то я замерзла. Мне нравится с этой стороны, мне нравится здесь вот смотреть всю эту красоту. Опять же, вспоминать, что я дома в Петербурге, но как будто бы и не дома. Ну что, я, знаете, хотела что с вами посмотреть. Варианты квартир. Вот так выглядят рендеры. Как вам? Так вот. Двор будет готов в следующем году. Спа будет готова в следующем году. Там будет сауна. Зону ожидания еще доделают. Завтра еще покажу, какие, естественно. Вот это уже фотография. Это фото именно квартирной части, как выглядят холлы. И там, правда, так, и отделка такая под шпон вот этих порталов дверных. Мне кажется, я как-то вам уже показывала. Вот она, лестница отреставрированная, которую тоже вы видели вот на видео. Очень красивая, это фотографии. В принципе, она вот прям вот так вот и выглядит по ценам. Мы смотрим квартирную часть без отделки. Ну, смотрите, с мансардными окнами 19. Вот, кстати, с видом, вот такие два мансардных окошка, но все нужно смотреть, опять же, вживую. Там где-то есть варианты, что на планировке мансардное окно, а они обычные. Тоже перепроверять это все нужно. Но вот первично вид будет в сторону города и Добролюбова. Вот это хорошая часть его. Ну, вот здесь тоже в эту сторону, да, но у нас здесь отельная часть. Вот все, что с этим видом здесь не купить для проживания. Так, поэтажный план. И вот у нас был последний выведенный этаж, 6-й. Поэтому он вот у нас практически весь свободен. И у нас есть 70 метров, вот такая двухспальневая, 2 спальни, кухня, гостиная будет во двор, 38 миллионов. Есть варианты 46 метров за 20, 43 за 19, 75 за 41. Есть студии маленькие, 25 метров за 15 600. Вот я вам сейчас вот минимально, мне кажется, там была еще за 14, ну вот примерно 15 600 без мансардных с окнами, но это будет вид двор. Вот, если вы хотите что-нибудь для приезда в Петербург, то, конечно, хочется красивый вид. Вот просто поверьте, вы вот этим видом хочется вот насладиться вот хотя бы один день. Видеть Петербург, боже мой, я не знаю, насколько даже это рассказать эмоционально, потому что мы сами живем в Коломне, мы живем с нормальным видом, не в колодец прям, потому что для меня это принципиально важно, я никогда в колодец жить не буду, для меня это все, это просто депрессия точно. Мне нужно хотя бы либо видеть наши фасады петербургские, либо какой-то просвет хотя бы, либо крыши, либо что-то куда-то, в общем-то, чтобы у нас был вид. У нас видно частично Фонтанку, и дом, и улицу, и мне это очень нравится, и все равно я люблю классные виды наши петербургские. Вот я к тому, что если вы хотите для постоянной жизни, то вид во двор, мне кажется, это ок. Если вы хотите для жизни приезжать в Петербург, потому что меня смотрят много из Москвы, я знаю, конечно, нужно смотреть на город. Вот. Что есть еще? А вот и в принципе-то и все, да. У нас тут 20 квартир. Это именно, опять же, квартирная часть. Я не вижу, кстати, вот ту торцевую, которую я вам говорила. Мне кажется, ее, наверное, забронировали. Если что-то побольше, что-то типа 60 метров, они будут двухсторонние, как раз будет и двор, и, например, 5-й этаж. Не мансардные окна, вот такая, да. Нормальная, хорошая. 2 комнаты, туалет есть. Ну, конечно, есть вот такие стены несущие.
они супер толстые, потому что они несущие. Это реконструкция, мы не забываем, есть нюансы, как перепланировку никогда не сделать, да, потому что это реконструкция. Поэтому нужно смотреть на изначальный план, чтобы он вас более или менее все-таки устраивал. И вот такая квартира. Здесь можно вот это все объединить, вот эту часть, сделать, например, 2 спальни, 70 метров, вот одна кухня-гостиная, одна большая спальня, кухня-гостиная 27, и вот спальня будет такая большая, с каким-то небольшим кабинетом или гардеробом. Ну или 2 спальни оставить отдельно, это тоже круто, если вы с детьми, например, приезжаете. Если для жизни тоже, слушайте, это отличные варианты, потому что здесь есть даже взрослые пары, кто смотрит и без детей, можно сделать хороший кабинет, такой формат. Двора не будет детских площадок, не будет много детей. Тут, в принципе, кстати, с детьми вот на той стороне много и не живут. Либо холостяки, либо взрослые пары, либо молодые пары, либо вот квартиры выходного дня. Такие варианты, на самом деле, их довольно много. И даже в разных других странах живут, покупая здесь квартиру, приезжая сюда в командировке или просто отдохнуть, или к родителям, или вот, в общем-то, вариантов на самом деле я знаю, вот, ну, абсолютно они разные для проживания, но вот с детьми не знаю ни одного пока. Вот я лично не знаю, вот у меня никто здесь не живет с детьми. Ну, оно как бы, наверное, мы бы, наверное, смогли, вот наш формат семьи, мы бы, наверное, смогли здесь жить с ребенком. Площадок вокруг много, ходить есть куда, нам не нужна такая семейная супер атмосфера. Нам это нравится, но нам нравится по-разному. Вот, но всем по-разному. Итак, 600 тысяч за квадратный метр. Я думаю, это цена ок, нормальная. 5-й этаж из 6, высота потолков 3,5 на 5-м этаже. Мне нравится 3,5, 46. Вот такой вариант. Класс, мне нравится, и как будто бы вообще уже эти цены за квадратный метр не пугают, потому что те старты, которые сейчас выходят по таким ценам, и 700 плюс, и 800, и выше, здесь локация классная, она будет еще дальше развиваться, и хорошо не даже взять 46 метров за 20 миллионов, я считаю, что это прям ок. Вот, без отделки. С отделкой, по-моему, здесь можно взять апартаменты. Они еще в продаже есть, но они вывели их из прямой продажи. Нужно запрашивать отдельно. Можно взять доходные апартаменты, сдавать, договариваться, если вы хотите приезжать в какие-то дни, можно договариваться и с проживанием. По-моему, сколько-то раз в месяц можно приехать, но все остальное время не буду сдаваться вот с такой отделкой. Ну, наверное, я бы сделала отделку лично сама. Ну, не сама, я имею в виду, что вы бы сами спроектировали, может быть, какой-то поинтереснее вариант, потому что здесь, конечно, для отеля это ок. Бутик-отель, не знаю, 4 звезды, не знаю, пока вряд ли. Но мы посмотрим, да, потому что еще не открылся спа, еще не открылся двор, 2 ресторана, еще не завершилось, может быть, здесь вообще будет пушка-бомба. Вот, пока все, пойду я чуть-чуть отдохну, перекушу. Еще не поздравила с Новым годом. Я сказала хорошего Нового года, не пожелала вам в Новом году. Вам желаю не бояться своих желаний. Как только вы разрешите себе этого желать, как только вы позволите себе желать больше, чем вы можете, дорогу осилит идущий. Дорогу проложат, вы сами, ваш мозг проложит дорогу к вашим желаниям. Поэтому желайте и не бойтесь. Берегите себя, здоровья, любви вам и вашей семье. Обязательно семье. С Новым годом!
снять хороший урожай в период, который касается второй половины лета, это тоже хорошие возможности. Вот национальные Пока не валюты, уехала. евро, доллар, рубли. Вот здесь мы во что верим? Скажем так, с рублями у нас, конечно, не все так просто. Вы говорите, осенью у нас будет прогресс в том, что касается Да. мирных переговоров. Значит Совершенно ли это, верно. что Да. рубль поднимется? Совершенно верно. Это период конца года, это как раз такое позитивное время. Что касается недвижимости в России, в недвижимость имеет смысл вкладываться или пока еще не самое стабильное время? Если есть возможность вложиться, обязательно надо вкладываться. В России глобально с 2026 года мы все-таки входим в фазу прорыва, конечно. стремления к благополучию. Да, он будет сложный, но это фаза прорыва. Какие по году мы можем выделить этапы, когда нам надо быть осторожными в определенных сферах? Для брака. Вот так вот. Год тяжелый, все ждут прям каких-то глобальных потрясений. А астрологи говорят, год сильный, год будет очень динамичный. И финансово, и морально, духовно. Я еще не уехала. Я все никак не налюбуюсь на этот снежок. Ну, красота такая. Башенка, просто не хочется уезжать. Какое же здесь классное ощущение Петербурга. Я прям, вот, не знаю, насколько это правда, но вот прям как будто чувствуется, что ты вот прям в центре Петербурга. Не знаю, то ли это мое ощущение, то ли это какая-то мистика. Но я уже буду прощаться на сегодня. Сейчас я докрашу глазки и выпью кофе из круча и поеду заниматься своими мирскими делами. Тоже в Петербурге. Вот, но завтра у нас еще подписание договора, есть еще масса дел, так что смотрите меня, смотрите мои влоги в любых соцсетях, которые представлены, и обращайтесь ко мне за покупкой недвижимости. Хорошего Нового года!